만나게 돼서 참으로 반갑습니다. Благослови рад тому, что мы имеем встречу вместе во Христе. 오늘 하나님의 사랑에 대해서 말씀 나누려고 합니다. И сегодня хотел бы говорить и поделиться, сказать о любви Божией. 우리 신앙의 본질은 하나님을 사랑하는 것이고 그분을 알아가는 겁니다. Сущность и жизнь веры – это познание Бога и познание любви Бога. 여러분 어떤 하나님을 경험하고 계십니까? Какую встречу или какого Бога вы знаете? 하나님은 사랑이시면서 거룩하신 분입니다. Бог, Он Бог любви и Бог святости. 하나님은 우리를 사랑하십니다. Бог любит нас. 그러나 우리의 죄는 반드시 벌하는 거룩하고 공의로운 하나님이십니다. Но в то же время Бог также, Он Бог справедливый, и Он обязательно будет наказывать за грех. 그래서 그는 거룩하시고 공의로운 И 하나님이십니다. поэтому Он Бог святой и Бог справедливый. 여러분 하나님 아는 사람은 하나님처럼 사랑하게 돼 있어요. 거듭난 사람. Тот человек, который знает Бога и который рожден свыше, он живет подобно как Бог. 요한일서에서 하나님의 사랑으로 사랑하는 사람은 거듭났다고 했어요. 하나님 아는 사람이라고 В 했습니다. первом послании Иоанна говорится, тот, кто любит Бога, любит и ближнего, тот знает Бога, то есть он рожден свыше. 하나님을 잘 모른다는 얘기는 하나님의 성품을 모르기 때문에 그런 겁니다. То, что мы порой не знаем Бога, это то, что мы не знаем Его характер. 하나님은 사랑의 성품을 가졌어요. Бог имеет также любящий характер. 그래서 사랑으로 모든 일을 행하십니다. И также Он все, что Он не делает, Он делает посредством любви. 사랑으로 우주 만물을 만드셨어요. Он также любовью совершил Вселенную, сотворил Вселенную. 하나님이 모든 종류대로 만드셨다고 그랬잖아요. И также Он является Творцом всего. 여러분 꽃도 여러 종류가 있잖아요. 아름답죠? Да, и насколько много разных видов цветов, и насколько они прекрасны и красивы. 과일도 뭐 야구르감 하나 있으면 얼마나 지루하겠어요. 그러나 아플신도 있고 얼마나 많아요. Насколько много разных также фруктов, да. Как бы было бы, наверное, печально, если были бы только яблоки, да. Но есть не только яблоки, много разных видов фруктов. 그리고 개 종류도 시추도 있고 뭐 말티스, 진돗개, 뭐 요크셔테리 얼마나 많아요. 저도 개를 좋아하는데 Сколько также я очень люблю собак. 먹는 거 말고. То есть не есть, а люблю собак. И насколько, да, много разных пород. 하나님 мелкие. 윌리끼고 나시고 윌리끼고 아멘. 그분이 우리를 사랑하십니다. И Он любит также нас. 그런데 그 하나님이 선악과의 동산에 선악을 알게 하는 나무를 두셨어요. Ну, также в Эдемском саду было дерево познания добра и зла. 그리고 동산나무에 다른 건 먹을 수 있지만 그것을 먹는 날에는 반드시 죽는다 그랬어요. И Господь сказал Адаму и Еве, что вы можете есть все плоды в Эдемском саду, кроме дерева познания добра и зла. 하나님께서 선악과를 만든 이유가 В 뭡니까? чем же была причина того, что Бог поставил также в Эдемском саду дерево познания добра и зла? 하나님은 우리 인간을 순종할 수도 있고 불순종할 수 있는 자유의지를 가진 존재로 만들었습니다. Господь сотворил человека с свободной волей, чтобы человек мог быть свободным, быть послушанием или не послушанием. 이 선악과라는 것은 내가 인간은 하나님이 아니고 하나님의 절대적인 하나님 안에 내가 순종할 수 있는 어떤 경계, 그 제한, 리미테이션을 준 거예요, 인간에게. То есть Бог дал человеку возможность иметь общение, свободное общение с Богом. 아니 경계를 뒀다고, 제한을 뒀다고, 그 인간으로서 제한을 뒀다. 그라니치. То есть Он поставил определенные, 모든 일을 할 수 있는 존재가 아니라 то есть поставил определенные границы. 그 경계 안에서 인간이 하나님이 아니기 때문에 그 경계선 안에서 순종하며 살 수 있도록 만든 겁니다. Так как человек он не Бог, и чтобы мог человек иметь отношения, общение с Богом. 그런데 아담과 하와가 하나님 말씀에 불순종해서 선악과를 따먹었죠. Но что сделали Адам и Ева? Они не послушались Бога, да, и познали этот плод познания добра и 그래서 зла. 모든 인간이 죄인이 됐어요. И все человечество стало каким грешным. 그 죄의 결과 무슨 일이 일어났죠? Что же, какой результат греха в дальнейшем? 눈이 밝아져서 자기가 벗은 걸 알게 됐어요. Да, у них открылись глаза, и они увидели, что они 무화과 나무로 치마를 했어요. 부끄러운 부분을 가렸어요. Они одели себе одежды сделали одежды из смоковницы. 그리고 하나님의 낯을 피해서 동산나무에 숨었습니다. 두려워서. Также они от страха стали прятаться.
하나님의 말씀대로 죽음이 들어온 겁니다. 죽음. То есть, и как сказал Господь, что пришла и вошла смерть. 이거는 분리예요. 하나님과의 영적인 교제의 분리. То есть нарушились или разрушились отношения, духовное общение с Богом. 그래서 끊어진 거라고요. То есть они разрушились. То есть, 불안이 들어오고요. и пришло что? Страдания, 불안, 염려하고 의심하고. недовольство и беспокойство. 어떻게 나무 열매를 먹었냐고 물었죠? 하나님이. И Господь спросил, да, где ты, ел ли ты плод? 그랬더니 하나님이 주신 저 여자 때문에 먹었어요. 그랬어요. Да, и когда Господь обратился, спросил к нему, а что Адам сказал Богу? Жена, которую ты мне дал, да, она мне дала. 그리고 여자한테 얘기했더니 저 뱀 때문에 먹었습니다. То есть, и что сказала Ева? Змей обольстил меня, да, и... 내가 죄인입니다. 내가 했습니다. 하지 않고 저 사람 때문에 했습니다. 책임을 Не 전가합니다. Адам, не Ева, да, они не взяли ответственность на себя, они стали что, перекладывать всю ответственность на кого-то. 우리 내면이 바뀐 거예요. То есть, 타락한 거예요. да, что произошло? Грехопадение. Наша человеческая сущность что? Изменилась. 여러분 하나님 말씀에 불순종한 결과 인간은 철저히 자기중심적인 존재가 됐어요. 내가 중요해. И 내가. теперь, после грехопадения, человек стал для себя самым главным. 내가 하나님이 된 То 거예요. есть человек стал Богом для себя. 이것이 죄의 결과입니다. И это есть результат греха, 그래서 грехопадения. 영적으로 하나님과 분리가 되었고 교제할 수가 없고 И то есть разрушились отношения человека с Богом, духовное общение. 그리고 우리 마음 내면이 부패했어요. 철저히 타락했어요. И также произошло, то есть грех вошел в жизнь человека. 내면이 우리 무너뜨리니까 완전히 썩었다고. Внутреннее состояние наше что? 자기를 중심하고 Да, оно 그리고 сгнило. 육신의 죽음도 들어온 거예요. И также пришла такая смерть физическая. 그래서 심장이 멈추면 하나님과 이게 우리 몸과 영혼이 분리가 되는 거죠. И также произошло разделение. 흑인이 흑으로 돌아가라. И из праха ты взят, и в прах ты вернешься. 자, 이렇게 범죄한 현장에서 하나님이 우리를 찾아오셨어요. И вот Адама. в таком падении, в таком грехопадении Бог пришел, да, искать и найти 그리고 Адама. 하나님의 사랑을 보여주셨습니다. И Господь, Бог показал также ему свою любовь. 오늘 읽은 세 가지 본문 중에 첫 번째 본문이 그제띠잖아요. Да. 그제띠. И из сегодняшнего места Писания мы читали пришел первый стих, где было сказано, Бог обращается, ищет Адама и спрашивает, где ты? 하나님이 우리를 찾으시는 사랑이에요. То есть Бог, тот, являющий любовь через поиск нас, Он ищет нас. 지금 아담과 하와는 하나님 죄의 결과 두려워서 떨면서 나무 숲에 숨어 있습니다. И Адам и Ева сейчас после совершения греха, они в страхе прячутся в лесу от Бога. 지금도 하나님을 떠나는 많은 영혼들을 하나님 아버지는 찾고 있어요. 부르고 계세요. Ну и сегодня также Бог Отец многих своих сейчас призывает и ищет. 이게 지금 하나님이 아담이 어디 숨어 있는지 몰라서 묻는 질문이겠어요? 그건 아니잖아요. Бог не спрашивает Адама, где ты, не потому что Он не знает, где он находится. 너와 나와 얼마나 사랑하는 관계 속에 살았는데 지금 너가 어떤 관계 속에 있느냐 나와 이런 걸 묻는 То 거죠. есть Бог обращается к нему и говорит, я так люблю тебя, но в каком состоянии сейчас находишься и какие у нас сейчас отношения? 얼마나 많은 사람들이 삶의 목적과 의미 없이 그냥 이 세상의 목적을 향해서 두려움의 나무 속에 물질의 나무 속에 숨어 사는지 몰라요. Как много людей сейчас живут, не зная Бога, в заботах, беспокойствах, да, в поисках материальных благ, 여러분 в 지금 страхе и беспокойстве. 하나님이 우리를 부르고 계세요. Но и сегодня также 너가 Бог 어디 있느냐? призывает каждого из нас и говорит, где ты? 여러분 아마 살면서 아주 귀한 것을 잃어버린 경험이 있을 겁니다. У вас, наверное, было в жизни, когда вы теряли что-то ценное для вас. 잃어버렸을 때 막 우린 찾잖아요. И когда 어디 что-то мы 있을까? потеряем, наверное, мы прилагаем все усилия, чтобы найти это. 누가복음 15장에도 보니까 하나님의 사랑을 이렇게 세 가지 비유로 설명을 И 했어요. также Евангелие от Луки 15 главе, через посредством 잃어버린 양 한 마리 잃었을 Бог 때 также являл, 목자가 показывал свою 아니 любовь. 그냥 신경 안 쓰는 게 아니라 찾을 때까지 Да, 찾는다고 где 했어요. говорится о том, что об одной потерянной овце, и когда пастух, да, то есть переживает и жаждет найти эту овечку потерянную. 돈을 잃었을 때도 그랬어요. И 동전을 дальше 잃었을 говорится, 때도 да, 찾을 때까지 찾는다. о потерянной драхме. 여러분 요즘 뭐 스마트폰이 얼마나 비쌉니까? 그 네. 비싼 스마트폰, 뭐 좋은 뭐 전자기기 잃어버리면
안타깝죠. 그러나 И представьте, допустим, если мы потеряем да, свой смартфон, насколько он дорогой, и также нам было... 어떤 사람 지금은 중국의 증시가 그 스톡 있죠. 증시가 스톡, 깎바르스케, 일단 스탑. 증시가 지금 엄청나게 떨어졌어요. Звезда, метеорит, Китай, 스탑. Звезда. 그래서 지금 증시가 너무 떨어져가지고 뭐 어떤 사람 자살을 해요. 돈을 투자했던 사람이 자살을 한다고. 스스로 자기 목숨을 끊어 죽어. То есть очень какое-то явление в Китае, и там некоторые люди даже заканчивают жизнь самоубийством. 여러분, 돈보다 그 당시에 귀한 재산이었던 양이나 이런 동물보다 정말 귀한 게 뭐예요? И чем деньги или что-либо другое, что есть для нас самое важное, главное, ценное? 옆에 있는 분들이에요. 사람입니다. То рядом сидящий с вами человек. 생명이에요, 생명. 사람이에요. Жизнь, то есть человек, его жизнь. 그래서 예수님이 세 번째 비유로 잃어버린 아들에 대한 비유를 И 하시잖아요. также в третьей притче Господь говорит о притче о блудном сыне, о потерянном 어떤 사람이 сыне. 두 아들이 있었는데 У одного отца было два 작은 сына. 아들이 아버지에게 아버지가 원래 죽으면 주는 그 재산을 Да, 물려달라고 и 그랬잖아요. второй сын обратился к отцу, чтобы он дал ему его наследство. Обычно наследство по смерти отца, но он при жизни попросил свое наследство. 그러니까 아버지가 재산을 줬어요. Ну, 둘째 아들에게. отец дал положенное. 그리고 둘째 아들은 먼 곳에 가서 그 돈을 다 호랑방탕하게 엉뚱하게 다 И 써버렸거든요. что же сделал второй сын? Он пошел в дальнюю страну и все это 그런데 그 растратил. 지역에 가뭄이 들었어요. И 농작물이 없어. И далее, 가난하게 в 됐어요. той стране, где был второй сын, наступил голод, да, 그래서 바닥에까지 갔어요. 인생의 가장 어려운 지점까지 и он 내려왔어요. оказался 먹을 на 게 없어. самой низшей ступени. 그때 하나님을 아버지를 찾았어요. И тогда он стал искать Бога Отца, Отца 그리고 Небесного. 아버지께 가잖아요. И тогда он 그때 обращается 아버지가 к 어디 отцу. 있었어요? А где в это время был его отец? 아들이 아직 먼 곳에 있는데 아버지가 그를 보고 불쌍히 여기고 반가워했다. Отец его 끌어안고 이불 맞췄다. каждый день его ждал, и он еще вдали его увидел, он побежал к нему навстречу и с радостью обнял и целовал его. 여러분, 하나님은 날마다 잃어버린 영혼 자기 자녀들이 돌아오기를 기다리고 계세요. И Бог Отец каждый день, каждый раз желает, чтобы его потерянные овцы вернулись к нему. 잃어버렸던 동생이 온 것을 형은 기뻐하지 않아요. Да, а старший брат не радовался возврату младшего брата. 그때 아버지가 무슨 말을 И 합니까? что же тогда сказал отец? 내 동생은 죽었다가 다시 살아났고 잃었다가 다시 찾았으니 어떻게 기뻐하지 않을 수 있겠냐 이랬어요. Он сказал, твой брат был мертв, и он ожил, и был потерян, и вернулся. 그럼 어떻게 우리가 즐거워하지 않게 하느냐? Как 기뻐하지 мы 않겠느냐? можем не радоваться этому, да, вернувшемуся, ожившему твоему брату? 여러분, 한 영혼이 이 땅에 돌아올 때 우리 하늘 아버지는 기뻐하세요. Когда одна душа возвращается к Богу, тогда Бог радуется. 이것이 아버지의 우리에 대한 사랑이고 아버지의 И 마음입니다. это и есть сердце Бога, и это и есть любовь Бога. 제가 한 몇 달 전에 16년 동안 잃어버린 딸을 찾아다니는 아버지, 한국의 송기룡 씨 아버지 이야기를 듣고 감동받았어요. Несколько месяцев назад я слышал новость в Корее, где один отец на протяжении 16 лет ищет свою дочь. 그래서 이 잃어버린 딸을 찾기 위해서 이 곳곳의 거리의 현수막을 16년 동안 4,000장을 붙인 거예요. 전국에, 서울에서 부산까지 전부 다. Он где-то около более 4000 плакатов развесил. 지금까지 종이 전단지만 200만, по миллион по всей Корее, да, во всех городах. И также раздал такие листки, да, более 2 миллионов листков раздал. 그리고 14년 동안 트럭을 탔는데 450 킬로미터를 달렸고 그래서 2년 전에 차를 На 버렸고 протяжении 14 лет он ездил на машине и проехал более 450 тысяч километров. 지금도 달리는 차도 20만 킬로, 200 킬로미터를 달린 차. Потом он, оставив эту машину, взял другую, и уже на этой машине проехал на протяжении более 200 тысяч километров. 아침 9시부터 오후 5시까지 하루 종일 전단지 돌리면 하루에 500장을 돌린다. Каждый день с 9 утра до 5 вечера он раздает листки, да, то есть и более 500 штук в день раздает, то есть, людям. 딸에게 전화 올까봐 옛날 전화 바꾸지도 않고 있다는 И 거예요. он, ожидая звонка от своей дочери, уже на протяжении этих 16 лет не поменял своего номера на телефоне. 여러분, 자녀를 잃어버리면
어느 누가 이렇게 찾을 때까지 찾지 않겠습니까? И если кто из нас потерял бы дитя своего, каждый, наверное, также прилагал бы все усилия, чтобы найти его. 누가 자기 잃어버린 자녀를 찾는 일을 포기하겠어요? Кто оставит поиски своего потерянного чада? 오늘도 우리 하나님은 여기 고려 사람 또 러시아 사람 이 지역의 많은 잃어버린 영혼들을 위해서 고민하고 안타까워하고 찾고 있어요. И также и сегодня Господь ждет и также ищет и даже всех, то есть и жидовых хорисарам сюда, но и также всех живущих и в России. 여러분 교회 안에 있다고 해서 찾은 바 된 사람이 아닐 수도 있어요. Но вы знаете, 구원받지 않을 수도 вы 있어요. знаете, возлюбленные, находясь в церкви, это не значит, что вы найдены Богом. Это не значит, 하나님이 что вы имеете спасение. 여러분이 묻습니다. 왜 알아요? 그제띠 묻고 И 있어요. Господь также и вновь сегодня, каждому сидящему здесь сегодня обращается и говорит, где ты? 그런데 우리는 여기 대부분 사람들은 이미 구원받았다고 저는 믿습니다. Но мы верим, что находящие здесь мы уже имеем это спасение. 다 하나님이 찾은 바 된 사람이에요. Да, те, которые уже найдены Богом. 여러분이 하나님 택한 것이 아니라 하나님이 여러분을 택하셨습니다. Не мы избрали Бога, а Бог избрал нас. 창세 전에 우리를 예정하고 우리를 택하신 거예요. 아버지가. Господь, Бог Отец уже до сотворения мира избрал своих. 아멘. 이 얼마나 놀라운 И 사랑입니까? насколько это удивительная великая любовь. 그렇다면 이 놀라운 사랑을 받은 우리는 어떻게 살아야 В 돼요? таком случае мы, получившие или имеющие эту великую удивительную любовь, как в таком случае нам необходимо жить? 여러분 죽자마자 지옥 가는 수많은 영혼들 향해서 가만히 있을 겁니까? Неужели мы будем находиться в спокойствии, глядя, как многие люди, умирая, направляются в ад? 여러분 안에 있는 예수님의 사랑을 나누시기를 바랍니다. И призываю, желаю, чтобы любовь, пребывающая в нас, Христовая любовь, мы делились этой любовью и разделяли. 내가 죽고 내 안에 예수님, 부활하신 주님이 사셔야 돼요. 그래서 И необходимо, чтобы умирал я, и во мне более возрастал и жил Христос, воскресший Иисус. 그래서 내가 만난 그 하나님의 사랑이 이렇게 나눠줘야 돼요. И 흘러가야 돼요. необходимо с той любовью, которую я имел встречу от Бога, с этой любовью необходимо делиться, чтобы 얼굴 굳어진 사람 있으면 얼굴 좀 펴야 됩니다. 얼굴 펴야 돼요. Наши лица такие строгие, то необходимо что? Раскрыть свои лица. 다른 사람들이 야 당신 보니까 뭔가 좀 다르다. 다른 사람하고 다르다. Да, и чтобы, 얼굴이 너무 환하다. чтобы 뭐 이런 건 들릴 수 있어야 돼요. окружающие, глядя на вас, они видели, что вы чем-то отличаетесь, чтобы мы могли услышать, ты другой человек, ты не 그러면서 такой, как все. 도대체 그 비결이 뭐냐? 뭐 이런 물어볼 수 있겠죠. 그때 이제 내가 만난 예수님 자연스럽게 설명할 수 있겠죠. Спросить у нас, да, почему ты другой, или почему ты отличаешься, тогда вы можете в таком случае поделиться и рассказать о Христе, с которым вы имели встречу. 우리는 사랑의 하나님을 이제 찾은 바 된 사랑을 받은 존재가 되었습니다. 얼마나 감사합니다. Да, и насколько мы должны быть благодарны, так как мы имеем и получили эту Божью любовь. 타락한 인간을 향해서 그 범죄 현장에서 보여준 두 번째 사랑이 있어요. И есть еще вторая любовь, явленная от Бога падшему человеку. 그것은 바로 여자의 후손 예수님을 우리에게 선물로 주신 겁니다. Это дар, данный нам через семя жены. 15절 한번 Давайте 다 같이 보세요. вместе 15절. посмотрим и прочитаем 15 стих 3 главы Бытия. 자, читайте. Рву положу между тобой, между женой, и между семенем твоим, и между семенем ее. Оно будет поражать тебя в голову, а ты будешь жалить его в пяту. 아멘. 이거 지금 뱀에게 사탄에게 하는 말입니다. Да, о змее, который сказано, это говорится о сатане. 그래서 여자의 후손을 보내주겠다는 거예요. 여자의 Да, 후손. и, 원수가 된다는 거예요. то есть и, он будет, тот после через семя жены будет врагом змею. 여자의 후손이 내 머리를 사탄의 머리를 여자의 후손 사탄이 예수님의 발꿈치를 생각한다는 거예요. Здесь сказано о том, что змеи будут жарить Иисуса в пету. 그러나 예수님 여자의 후손은 사탄의 머리를 깨뜨린다는 거예요. Тот, кто от семени жены, да, будет жарить его в голову. 여러분, 우리는 모두 남자의 후손입니다. Мы все сидящие здесь являемся рожденные от семени мужа. 아버지 없이 태어난 사람이 있으면 손 들어보세요. Если среди нас есть тот, который родился без будущего отца, поднимите руку. 아무도 없어요. 아버지 없이 태어날 수가 없어요. Нам нет никого, нет невозможно
Да, то есть 그러나 быть рожденным без 아버지 отца. 없이 태어난 유일한 이 세상의 유일한 분이 예수님이세요. Но лишь один тот, кто родился без семени отца, от семени 성령으로 Иисуса, 잉태됐어요. да, то есть он и зачатый Духом Святым. 처녀 마리아에게 잉태됐어요. 처녀 마리아. То 결혼하지 есть, 않은 처녀 마리아. рожденный от Девы Марии. 그래서 그는 예수님은 죄가 없으신 분이세요. И Иисус это тот, который был без 거룩하세요. греха, был святым. 여자의 후손이란 바로 처녀 마리아에게 태어난 성령을 잉태할 예수님을 의미하는 겁니다. Да, и здесь говорится о Иисусе, который был зачат от Духа Святого и рожден от Девы. то есть от 마귀가 Марии. 예수님을 십자가 발꿈치를 상하게 십자가 못 박아 죽입니다. Да, несмотря на то, что Иисус был распят на кресте, да, и сатана его жалил в пету, 그러나 예수님은 사탄의 권세, 죽음의 권세를 이기고 부활하세요. но Иисус победил смерть и да, был воскрешен. 그래서 Воскрес. 사탄을 완전히 머리 권세를 깨뜨린다는 거예요. 권세, 올랐어요. Имея власть поражать, полностью да, поразил в голову. 그래서 여자의 후손을 통해서 완전한 구원, 완전한 승리를 우리에게 약속하고 있는 겁니다. И здесь есть обетование того, что о совершенном спасении, пришедшее нам через семя жены. 여러분 예수님이 마음속에 계십니까? Возлюбленный, пребывает ли в нас Христос? 예수님의 그 흘리신 보혈로 죄사함 받았습니까? Имеем ли мы это прощение грехов и воскресение? 우리는 보통 사람하고 다른 존재들이에요.